Приветствую вас, уважаемые зрители! Сегодня с вами хочу поделиться простым натуральным средством от простуды, ангины и бронхита. Это натуральное средство очень эффективное в том случае, если вы его правильно приготовите. А готовить его очень просто, всего 2 минуты, но нужна последовательность. Первым делом понадобится четверть чайной ложки корицы. Корица имеет мощное антибактериальное, противовирусное, болеутоляющее, противовоспалительное свойства. Добавляю корицу в чашку или стакан. Также нам понадобится щепотка, небольшая щепотка молотой гвоздики. Молотая гвоздика имеет те же преимущества, что и корица. Заливаю все это горячей водой, 150 мл, и хорошо размешиваю. Даю постоять минут 15, остыть и настояться. Только после этого мы будем добавлять следующие лекарственные ингредиенты. Прошло время, 15 минут прошло. Добавляем 1 столовую ложку меда. Мед обладает успокаивающим действием. 1 столовую ложку яблочного уксуса. Яблочный уксус уменьшает заложенность носа и помогает лучше дышать. Он также противомикробный и подавляет бактерии. И 1 столовую ложку лимонного сока. Сок лимона успокаивает боль в горле, богат витамином С, помогает повысить иммунитет. Все это хорошенечко размешиваем, и напиток готов. Пить такой напиток нужно по 150 мл в день. То есть это порция на весь день. Пить в течение 3 дней, но только в теплом виде. То есть эту порцию можно разделить на 3 или 4 раза. Это натуральное средство эффективно и хорошо помогает. И как только начнется простуда или кашель, или плохое состояние, принимайте это по глотку, и через полчаса станет легче. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч на канале.